чуєш, щось тарахтить? Отак тарахтить. Чуєш? Ось зараз опять затарахтіло. А я чую, знаєш що це? Це у тебе там черепної коробки вместо мозгів одна фісташка тарахтить. Отак. Ой, юморю, опять-таки. Это мне юмор такой воскресный, чтоб ты понимала. Ну, ты, конечно, юмор это вещь несовместимая. Женщина с тремя волосинами и одной фисташкой в голове, которая там деле держится, так что, да. Ты мене жамкай, хорошо, диви, який я красивый. Ой, красавчик. Все, алабайское сообщество буквально в шоке от такого красавца, как я. Я и только я. Ой, щось я себе так нахвалив, що аж неудобно.